Ее отвергли в ту же секунду, как она переступила порог. Помятое платье цвета овсянки, потертые кожаные туфли, растрепанные волосы, не спадающие по спине. Одна из актрис повернулась и прошептала достаточно громко, чтобы ее услышали все. Серьезно. Явиться на кастинг для Набро, как будто она бездомная. Затем она вошла в зал, где проходил кастинг, и голос режиссера разнесся по всему помещению. «Боже мой, ты издеваешься. Это оскорбление. Уберите ее. Вон». Но ей понадобилось всего одно предложение. И то, что она сказала, повергло всю комнату в гробовое молчание. Это был финальный кастинг для Набро, культового бренда парфюмерии, возвращающегося после десятилетнего перерыва с глобальной кампанией, снятой Этаном Коулом, печально известным, беспощадным режиссером, снявшим несколько оскароносных арт-фильмов. Тема – благородство – не в аристократическом, а в более глубоком, вечном смысле. Кастинг проходил в Манхэттене, на верхнем этаже стеклянной башни корпорации Набро. Было приглашено всего 30 актрис, отобранных из тысяч по всей стране. Это были сливки индустрии, обладательницы «золотых глобусов», легендарные таланты, любимицы прессы. Однако Элли Харпер сюда явно не вписывалась. Или, по крайней мере, так считали все. Она была никем. Без стилиста, без команды, только в мятом платье, с менеджером, полагающимся на интуицию, и с секретом, который изменит все. Элли Харпер последовала за своим менеджером Клэр Доусон в зал и щурилась от яркого света. Помещение напоминало сверкающее море звезд Голливуда с редкими новыми лицами. Все были нарядно одеты в дизайнерские платья, украшения с идеальными прическами. Большинство знали друг друга, обменивались воздушными поцелуями и с легкостью общались. Новички старались понравиться влиятельным лицам, и в комнате стоял гул разговоров. Когда Элли появилась в дверях, наступила тишина. Не потому, что она была знаменитостью, никто не знал ее имени, а потому, что на фоне сверкающих звезд, усыпанных бриллиантами, она выглядела дико неуместно. Некоторые назвали бы ее внешний вид неадекватным. На ней было простое, слегка выцветшее платье, старые коричневые кожаные туфли. Никаких украшений, никакого макияжа, только волнистые, неухоженные каштановые волосы. Комната, полная голливудских элит, не скрывала своего презрения. Громкие насмешки сыпались ей в лицо. Кто это? Словно из мусорки вылезла. Она что, заблудилась? Усмехнулась актриса. Нет, она с Клэр Доусон, той самой, что раньше работала с Ванессой Лейн. Все знали Клэр, золотого менеджера, сделавшего карьеру Ванессе Лейн, пока та не ушла из профессии. Увидеть Клэр с Элли вызвало шок. Это ее новая клиентка. Серьезно. Даже после ухода Ванессы она не должна была опускаться так низко. Их агентство обанкротилось. Даже стилиста не наняли, бросили с усмешкой. Нет, у них просто нет на нее надежды. Посмотри на нее. Шепотки стали злобными. Ванесса загубила свою карьеру ради какого-то парня, и Клэр даже не догадалась. Теперь в агентстве Доусон настоящая звезда, это Моника Рид, не она. В этот момент к Клэр подошла Брук Кендалл, звезда на взлете из Starlight Entertainment, с фальшивой, приторной улыбкой. «Клэр, ты привела свою новую звезду на кастинг». Ее взгляд пробежался по наряду Элли с жалостью. Клэр кивнула. Взяла ее по наитию. Она прошла отбор, так что это опыт. Ее голос был сдержанным, но уверенным. Брук покачала головой, усмехаясь. «Клэр, без обид, но даже официантка бы так не оделась. Если ты настолько в беде после ухода Ванессы, бросай агентство. У меня есть вакансия помощника, платят мало, но лучше, чем нянчиться с таким ничтожеством». Starlight и агентство Доусон всегда конкурировали,
А Брук питала личную обиду, Ванесса слишком часто затмевала ее на церемониях. Сейчас она не собиралась упускать шанс унизить Клэр. «Я тоже ищу помощника, Клэр, не хочешь?» Кто-то подлил масло в огонь. «Клэр, ты в моде», — хохотала Брук. «Так что не бойся остаться без хлеба». Глаза Элли холодно блеснули, когда Брук унижала Клэр. Но Клэр заранее предупредила ее. «Неважно, что случится, держи рот на замке». Элли отошла в тихий угол, села и закрыла глаза, отсекая весь шум. Она пришла не ссориться. Она пришла сосредоточиться, почувствовать роль. Кастинг начался вскоре после этого. Элли достался неплохой номер, 15 из 30. Брук, 14, увидела ее номер и тяжело вздохнула. Такая отличная позиция, и потрачено впустую на нее, драматично вздохнули. Первой вошла актриса Мия Карсон. Она была мощной фигурой, звезда, сделавшая себя сама, пробившаяся к «Золотому глобусу» без образования и громкой фамилии. Комната напряглась, когда она вошла. Ее талант был неоспорим. Но Брук закатила глаза. Серьезно. Да она просто школьница, бросившая учебу. Как она вообще собирается передать образ благородства? Хотя сама Брук не имела актерского образования, ее семья была богата. Ее отец – сенатор, мать – владелица элитного бренда из крокодиловой кожи. Брук выросла в атмосфере светских манер, фортепиано, каллиграфия, весь набор. Сегодня на ней было платье, стоившее больше, чем весь рекламный бюджет набрал, и ее уверенность светилась. Никто не мог сравниться с ее происхождением, даже если слава у кого-то была не меньше. Мия вышла менее чем через минуту, лицо ее было бледным как мел. Ее менеджер бросилась к ней, но Мия только покачала головой, разбитая. Менеджер осталась, чтобы поддержать ее, но поникла. Брук самодовольно скрестила руки. «Ну, я же говорила. Что может сделать девчонка из провинции с образом благородства?» Остальные актрисы, выросшие с деньгами, подхватили ее насмешки. Мия, не выдержав злобных взглядов, выбежала из комнаты. Даже «Золотой глобус» не защитил ее от их снобизма. В своем углу Элли чуть приоткрыла глаза, провожая Мию взглядом с ноткой сожаления. Актерский талант Мии и армия фанатов должны были гарантировать ей победу. Это была настоящая потеря. Вторая актриса, Аэри Коул, дочь богатого продюсера, провалилась еще сильнее. Третья, типичная «Непа Бэйби», с актерскими родителями, продержалась 3 минуты. Неплохо, но все равно нет. Одна за другой актрисы, даже самые знаменитые, рушились под давлением. Атмосфера становилась все тяжелее, особенно когда за закрытой дверью было слышно, как режиссер Итан Коул разносит их в пух и прах. Американский акцент Итана звучал с жесткой интонацией, отточенной годами за границей. Они вообще понимают, что я говорю. Я начинаю сомневаться в их IQ. Мне нужно благородство, элегантность, а не куклы без души, крутящиеся как шкатулки. Он разнес Мию. Играет хорошо, но в глазах обыденность. Еще одна. Просто вешалка для одежды. Безвкусно до ужаса. Третья. Она талантлива, но не богиня. Не та луна, которую я вижу в своей голове. Про номер 13, перед Брук. Думает, что я идиот. Она даже не знает, как держать арфу. Актрисы за дверью, ранее уверенные, теперь бледнели. «Он что, серьезно? Всех уничтожает?» – прошептала одна. «У него явная неприязнь к американкам», – проворчала другая. «Это всего лишь реклама. Почему он делает вид, будто мы должны быть экспертами? Он что, хочет, чтобы мы все умели на уровне мастера?» Брук фыркнула и откинула волосы. «Только те,
у кого нет таланта, обвиняют режиссера. С этими словами она вошла в зал под номером 14. Когда она открыла дверь, хмурое лицо Итана смягчилось. На ней было винтажное платье, украшенное жемчугом и изумрудами, волосы уложены в изысканную прическу, скрепленную нефритовой шпилькой. Она не просто выглядела благородно. Она была воплощением американского гламура с ноткой вечной элегантности. Глаза Итана загорелись, голос потеплел. «Подойди, дорогая. Позволь взглянуть на тебя». Брук стояла уверенно, позволяя ему оценить ее. Выросшая в элитных кругах, каждый ее жест, улыбка, осанка излучали врожденную грацию. Актерское мастерство было ей даже не нужно. Итан обошел ее, кивнув. «Хорошо, Брук. Покажи, на что ты способна». Комната была заполнена реквизитом: рояль, каллиграфический набор, шахматная доска, станок для вышивания, шелковый веер. Взгляд Брук упал на арфу. «Эту», — сказала она, коснувшись струн. Арфа сложнее рояля. 7 педалей, 47 струн, диапазон в 6,5 октав. Итан, знаток культуры, изучавший американское и европейское искусство десятилетиями, не потерпел бы халтуры. Одна актриса уже пыталась притвориться и была уничтожена. Он приподнял бровь, когда Брук выбрала арфу. Скептично. Но когда она начала играть, его выражение изменилось. Ее пальцы танцевали по струнам, извлекая мелодию, одновременно нежную и властную. После исполнения Итан не выгнал ее сразу, это было впервые. Он совещался с ассистентом почти вечность. Наконец ассистент подошел к Брук. «Мисс Кендалл, мы продолжаем прослушивание. Пожалуйста, подождите снаружи. Мы дадим вам знать». Подтекст был ясен, она им понравилась, но они еще не закончили. Брук вежливо улыбнулась. «Конечно». Внутри же она торжествовала. Кто теперь сможет ее превзойти? Роль ее. Когда Брук вышла, в зале началось шевеление. Она провела внутри почти 10 минут, и вместо обычного крика Итана было слышно только звуки арфы. Брук не пряталась, как другие. Она села спокойно, ожидая вызова. Было очевидно, она в финале. Возможно, уже победила. Уверенность остальных актрис начала шататься. Даже самые звездные не хотели рисковать унижением. Контракт с Наброл был слишком заманчив, чтобы от него отказаться. «Номер 15, ваша очередь», — позвал ассистент. Элли, все еще погруженная в себя, не шелохнулась. Клэр, сидящая рядом, не торопила ее. Она знала, Элли нужен этот момент. Брук, заметив Элли в углу, не сдержалась. «Клэр, я не хочу быть грубой». Но зачем она? Старлайт ведь ее слили не просто так. Ты серьезно собираешься дать ей шанс в таком виде? Если она провалится, это не только ее позор. Это удар по всей твоей репутации, всему агентству. Ее слова привлекли все взгляды Келли. Комната зашевелилась, актрисы хихикали. С Элли как козлом отпущения они могли смотреться не так уж плохо рядом с Брук. Хотя некоторые промолчали, может, ее растрепанный вид был частью стратегии. Может, она переоденется перед входом. «Клэр, я готова», — тихо сказала Элли, открывая глаза. Клэр кивнула. «У тебя все получится. Номер 15. Пойдемте». Снова позвал ассистент. Под шквалом скептических взглядов Элли встала, пригладила платье и спокойно пошла в зал. Как только она исчезла за дверью, зал взорвался. Она действительно зашла в таком виде. Я думала, это уловка, а она правда пошла как бродяжка. Итан взбесится. Ей конец. Видимо, невежество — это тоже счастье. И действительно, голос Итана проревел сквозь дверь. «Боже мой,
Ты издеваешься надо мной. Это оскорбление, Набрл. Вон. Вон. Брук потягивала сок, который ей передал ассистент, с усмешкой. Даже лучше, чем я ожидала. Зачем пытаться, если и так ясно? Провал. Надеяться на чудо. Она набрала номер. «Привет, Саванна». «Брук, ты уже закончила. Как все прошло?» Ответ был теплым, дружелюбным. «Убила». «Все как по маслу», — самодовольно ответила Брук. «Первые 13 — конкуренты, остальные — так, массовка. Я в топе». «Я знала, ты справишься», — засмеялась Саванна. «Спасибо, что уступила. Иначе роль бы точно досталась тебе». Да ладно», — усмехнулась Брук. «Ты мне тоже помогала. Вон, папина компания и мамин бренд — это все ты устроила. А знаешь, кого я только что видела?» «Кого?» «Твою приемную сестру, Элли Харпер. Та самая деревенщина». «Что? Как она вообще попала на кастинг Набрл?» «Без понятия, как ей повезло пройти отбор. Но зрелище — огонь. Тема — благородство, а она пришла, будто живет под мостом». «Она поехала», — рассмеялась Саванна. «Абсолютно. Ты увернулась от пули, избежав этой драмы. Она сама себе яму копает. Ладно, потом созвонимся, пойду праздновать». А тем временем, в зале кастинга, ярость Итана столкнулась со спокойствием Элли. Она стояла неподвижно, ее чистые карие глаза встретились с его. В ее взгляде было что-то чистое, стойкое, он на мгновение почувствовал себя не на месте. Ее наряд не был вызывающим. Он был просто болезненно простым на фоне роскошных платьев других. Платье, хоть и поношенное, было чистым и опрятным. Неподкрашенное лицо, нежное и естественное, напомнило Итану строчку из поэмы. Лотос, восходящий из воды, нетронутый орнаментом. И все же ее внешний вид казался пощечиной. «Эй, ты! Да, ты! Ты понимаешь по-английски! Уходи! Не трать наше время!» — рявкнул Итан, даже не глянув на ее имя. Пока он кричал, Элли подошла к арфе, которой ранее прикасалась Брук. Ее пальцы пробежались по струнам, извлекая пару нот. Итан взбесился. «Не трогай!» Но затем поток звука заставил его замолчать. Ноты полились, сложные, мощные. «Это Шинрмдор», — пробормотал он. «Одна из самых сложных американских народных мелодий для арфы. Пронзительная, национальная». Брук сыграла простую классику. Элли ничего не сказала. Просто села и заиграла. Ее пальцы двигались точно, уверенно. Музыка нарастала, увлекая Итана. Он забыл о гневе, забыл говорить, потерялся в мелодии. Шинрмдор — не просто красивая музыка. В ней тоска, сила, стойкость. Это была история о преодолении, о душе, прошедшей через бурю. Элли не просто играла. Она жила в этой музыке. Ее одежда была скромной, лицо — чистым, но в этот момент она была вне конкуренции. Она не была никем. Она была силой. История ее жизни звучала в каждом аккорде. Когда последний аккорд стих, Итан встал, ошеломленный. После паузы он собрался. «Это твой Шинрмдор». Это было нечто. Больше, чем я мог ожидать. «Спасибо», — кивнула Элли, без лишних эмоций. Ее спокойствие, как перед оскорблением, так и перед похвалой, поразило его. Это не было высокомерием. Это было что-то глубже, благородство, исходящее изнутри. Вот оно, настоящее благородство. Не то, что покупается за деньги. Не титулы. А то, что выковывается в душе, остается непоколебимым, даже в лохмотьях. Он пристально смотрел на нее,
все более воодушевляясь. Никто, даже Брук, не тронул его так. Ее выступление, при всей своей роскоши, было пустым. А Элли была настоящей. Он прокашлялся и задал вопрос. «Скажи, как ты понимаешь благородство?» Все до нее давали шаблонные ответы. Образование, манеры, изысканность. Все верно, но скучно. Итан ждал, затаив дыхание. Элли сделала паузу, подбирая слова. Истинное благородство — это не блеск роскоши и не вес фамилии. Не драгоценности на запястье и не идеальное лицо. Даже не знания или манеры, которыми ты кичишься. Настоящее благородство — это, когда ты стоишь в поношенном платье. Волосы растрепаны, а дух все равно сияет сквозь это, неоспоримо. Глаза Итана округлились, лицо просветлело. Элли продолжила. Компания набрал ведь о парфюме. Да. Аромат может рассказать о человеке больше, чем любое дизайнерское платье. Для женщины парфюм — это ее суть. Он важнее, чем одежда. Он вне времени, в отличие от модных украшений или причесок. Настоящий аромат никогда не уходит. Итан не смог сдержаться. Да, именно. Он яростно закивал. Ее слова попали в самую суть компании. Снаружи актрисы слышали сначала крики Тана, затем тишину и возвышенные ноты арфы. Клэр что, дала ей ту же трюковую арфу после выступления Брук. «Это жалко», — презрительно фыркнула одна. Более внимательная заметила. Но это произведение сложнее, чем у Брук. Хотя какая разница? Брук, знаток арфы, почувствовала легкую тревогу от сложных нот, звучащих из зала, но быстро отмахнулась. «Клэр, твоя подопечная не понимает. Арфистки — это утонченные дамы, безупречные, с уважением к искусству. Она оскорбляет сам инструмент. Итан ее уничтожит». Остальные согласно закивали. Клэр молчала, не сводя взгляда с двери. Элли пока не выгнали. Это уже прогресс. Но подход был рискованный, и Клэр не знала, как он сработает. Когда музыка стихла, крика не последовало. Ожидание тянулось дольше, чем после выступления Брук. «Что там происходит?» — нервно прошептала одна актриса, прохаживаясь по залу. Наверное, он ее так разносит, что потерял счет времени. Итан — режиссер топ-уровня. Жестокий. Он уничтожит агентство Клэр. Внутри Итан выхватил папку Элли и просмотрел. Глаза округлились. «Элли Харпер. Подожди. Ты Кассандра Рид». «Кассандра, да, это моя первая роль в кино», — сказала Элли. Клэр отправила ему отрывки из «Наследия», так что она не удивилась, что он узнал имя. Но его реакция была слишком сильной. «Элли, как только я увидел Кассандру, я был заворожен. Я должен увидеть этот фильм в кино. Когда премьера?» В голосе Итана звучало сожаление. Он чуть было не упустил ее, потому что ее повседневный вид не соответствовал экранному образу. Элли вежливо улыбнулась. «Он еще на постпродакшене. Думаю, через месяц. Спасибо за доброе слово. Ты заслужила это», — восторгался Итан. «Наследие, Кассандра, злодейка, но ее энергия, ее величие, неприкосновенность — это то, что я искал. Ее выступление сегодня только подтвердило это. Прости меня, Элли. Я был слеп. Чуть не прогнал тебя. Ты права. Благородство не во внешности». Он подвел ее к витрине с ароматами Набрул. Уже 2 века ароматы Набрул создаются по древним техникам из лучших ингредиентов мира. Это аромат настоящей аристократии. Я горжусь, что режиссирую эту кампанию, но мне нужен был кто-то, кто воплотит ее суть. Благодарю Бога, что нашел тебя. Это сотрудничество будет идеальным. Ассистент прокашлялся,
прошептал. «Сэр, остальные еще ждут. Звать следующую». Итан махнул рукой. «Не нужно. Элли, наша амбассадор. Скажи остальным, что они могут идти». Дверь открылась. Ассистент вышел и объявил. «Дамы, мы выбрали амбассадора Набро. Кастинг завершен. В благодарность всем вручается 3-дневный люксовый круиз. Приятного отдыха. В комнате шок. Актрисы, не успевшие пройти, онемели. Как? Все уже. Даже не дали шанс. Боль ощущалась, но большинство вздохнули с облегчением, не придется позорно провалиться. Они ринулись к Брук с поздравлениями. «Молодец, Брук. Если это ты, мы не в обиде». Брук, наслаждаясь вниманием, подошла к ассистенту. «Спасибо Итану за возможность. Я его не подведу». Ассистент замер, смущенно. Нет. Произошла ошибка. Это не мисс Кендалл». Толпа замерла. «Что?» Итан выбрал. Элли Харпер. Номер 15. Элли Харпер. Та, что выглядела как бродяжка. «Вы шутите?» Лицо Брук побледнело. «Это ошибка. Вы имеете в виду ту Элли Харпер? Эту? Никого? Она ведь только что хвасталась перед Саванной. Проиграть ей? Невероятно». Ассистент кивнул. «Без ошибки. Мисс Харпер. Номер 15». Голос Брук задрожал от праведного гнева. «Это несправедливо. Мы заслуживаем объяснений». Ассистент тяжело вздохнул. «Это решение Итана. Я не могу его изменить». «Тогда пусть он выйдет», — потребовала Брук. Остальные начали перешептываться, подозревая ошибку. Даже Клэр выглядела ошарашенной. Ассистент вздохнул. «Хорошо. Я передам». Он вернулся быстро. «Мисс Кендалл», Итан сказал, «когда увидите рекламу на Бро, поймете, почему мы выбрали Элли». Он повернулся к Клэр. «Мисс Доусон, Итан просит вас войти для обсуждения контракта». Клэр, все еще переваривая происходящее, кивнула. «Спасибо». Она последовала за ним, оставив Брук красной от злости, а остальных — в ступоре. «Не может быть. Элли Харпер. Мы проиграли ей». Хотела сказать, это клиент Клэр. Но не верится. Мы ее недооценили. Вот это темная лошадка. Брук, наверное, в шоке. Сначала Ванесса ее затмила. Теперь новая девушка Клэр. В дороге назад Клэр мельком посмотрела на Элли, жующую хот-дог, ее первая еда после долгой подготовки. Чем больше Клэр работала с ней, тем менее предсказуемой она казалась. «Все хорошо?» — спросила Элли с набитым ртом, заметив взгляд Клэр. «Радуюсь, что у меня такая гениальная клиентка». Клэр усмехнулась. «Твой план был рискованным. Итан опытный. Он бы увидел фальшь. Но арфа. Ты играла, как мастер. Это годы работы. У тебя в резюме об этом ни слова». Элли чуть не подавилась от смеха. «Годы. Клэр, ты меня переоцениваешь. Я выучила ее за месяц. И это единственное произведение, которое знаю. Выучила наизусть. Цель — произвести впечатление». Клэр моргнула, не зная, смеяться или возмущаться. «Серьезно?» «Ага», — Элли подняла палец. «Я по верхам. Арфа, пианино. Я быстро хватаю азы, но не эксперт. Если что-то требует лет, я просто учу базу и двигаюсь дальше». Клэр покачала головой, улыбаясь. «Ты — нечто особенное». Городские огни проносились мимо, пока Элли делала очередной укус, совсем не тронутая хаосом дня. Она вошла в комнату, полную волков. Позволила им разорвать себя в клочья. И все равно вышла победительницей.
Не потому, что хотела кому-то что-то доказать, а потому, что знала, кто она такая. И этого было достаточно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и делитесь. Впереди еще больше историй, которые не отпустят вас до самого конца.